сейчас опять начинает Сейчас будет вручаться постанова о закрытии криминального провождения 420-13-17-80-65. Постанова 29.09.2016 года. Потерпевшая ООО «Авторынок Куяльник». Вот. вот. Здравствуйте. Пройдемте. И вам Вы никого... администрация, э, глава этот, директор рынка сейчас. Ну, типа, да. Мы хотим. Почему типа да? Постановление Одесской прокуратуры, о закрытии криминального проваджения по уголовному делу. О, я даже много-много налей 65. На телевидении или куда? Нет, никуда не телевидение. Просто мы для себя, потому что отправляется полиции вам э, это постановление, но никто его почему-то... Не хочет получать, она ты мне скажи, я какое отношение к этому? Ну, администрация рынка, мы ТОФ Авторынок Куяльник, правильно? Значит, ТОФ Авторынок Куяльник является заявителем и потерпевшим в этом уголовном деле. Вот, поэтому, вот, давайте Поэтому директор этого предприятия должен принять эту бумагу. во втором экземпляре напишите, что вы его получили. Нам больше... Оно все одинаковое. В один, Подождите, в один. вопрос другой. Вопрос в том, э, кто э, занимался этим э, делом. ТОВ Авторынок Куяльник. Я понял, Юридическое какое лицо? отношение к этому делу вообще имею? На сегодняшний значит, день, э, давай, директор Куяльник. Ну, Тоф, ТОФ Авторынок Куяльник, кто на сегодняшний а, день? Авторынок Куяльник э, является потерпевшим в этом криминальном То -то нет. Так, значит, ТОФ, отвечает э, ТОФ, директор. Да хоть почитать без проблем. куда получите. Получить, подписать, получение и читайте сколько угодно. Читать два человека, ну посмотри. Читай себе дикую Тут свет включается? Это вот оно все один в один то же самое. 29.09 совершенно в это не вникал. Я я даже что нам, есть... нам не надо вникать. Это... Я даже если почитаю, я же его там все равно а, ничего не знаю. Значит, Вас нужно отдаться, получить понимает... документ. Документ все. получить Расписация в расписаться, чтобы вы его получили. И отдайте его своему адвокату. Что у вас там сейчас? Василий, значит остался? документ. Значит, вот мы смотрим, что это такое. Мы О, смотрим, что это постанова, да, а закрытие да. криминального права. Уголовному. Все, мудренно. вот его получите, расписаться в получении, ничего все. тут. То есть как бы зарегистрировать? Тут ничего такого нет ну, так, вообще. Э, давайте так, я пока ничего не буду расписываться, оставьте, чтобы хотя бы ну, нет, знать, так не показать получается. юристу, что да, без проблем вы будете. Юрист не имеет, здесь не причем. При любое время, когда надо. Ну директор имеет право подписать, принять что надо поставить подпись, подполучил. и все, больше ничего. Вот здесь это. Есть. Ну вот здесь, вот, вот здесь. Так вот, где угодно. Ну, месте, где? Вот, вот здесь, можно получить. Вот, где угодно. Все, Они один в один, один одинаковые. Тут не говорит о том, что это вот, смотр, один остается нам, да? Хорошо. у Хорошо, а, бухгалтер у есть. второй у тебя. Вот что думает, что а, у тебя Вызывай есть? бухгалтера, Систем. значит, это да, да, а, там, да, что дело, бухгалтера вызывай. Да, да, зарегистрируем. Зарегистрируем. Не, зарегистрируем. юристов, правильно? Нет, давайте мы его зарегистрируем. Это как обычное заявление. ты Юриста? Да. Нету. Надо то это юриста компетенция, но бухгалтерия это, в какое компетенция, отношение? Компетенция, это то, то что, ты получил бумажку на руки. Ну, ну за, ты, как, зарегистрировать, зарегистрировать писал, заявление как бы. Ну, все, давайте что, мы его зарегистрируем. Я не знаю, что в этой бумажке. Прочитаем. какие-то цифры. Ну, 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 что, и что? Это, ну, и и что? Дела, тут пишется то, что тебе, уведомление, уведомление ну, тебе пришло. Что? Все твое уведомление, касалось этих уголовных дел, или я, не, я что на кого-то подавал какие-то иски? Вот, я, вот что не на тебя, так, а я, на э, директора. Да что что, что ты, что ты как директор понимаешь свои функции давай, или нет? Давай, Володя, сейчас сейчас как я... упомяюсь, ну как директор свои функции понимаешь или нет? Пусть юрист э, взял и принял заявление. Хочешь, это? хочешь, зарегистрирую в книге регистрации. Это же не заявление. Да какая разница? Любой это документ, который тебе. Ну это не решение суда, это копия постановления о закрытии криминального Все. У юриста есть? Да? Не знаем. Или нет? Будет у юриста. Да теперь, теперь он будет. тут боится. Тут же надо знать, что это за документ, что, о чем он так тут. Читайте, а там написано. Так читайте, это сколько читать надо. Миллион, это что, за, за пять минут прочитать его. Мы никуда его. не торопимся. Криминальное проваджение закрыто. Вот оно на все. Вот он он на столовой. все. Вот она была, допустим, на все. Допустим. Вот, вот это, допустим... Культуры. Ваша задача получить расписаться, а, И